Руки для того, чтобы вы могли. вносити пропозиції технічні документації, я хотів би, щоб ми з вами чином, що, що ми хочемо мати, яку систему голосування, що, на, на що вона потрібна, чому нам потрібно відповідати, які параметри. Тобто я хотів би сьогодні, щоб ми з вами поспілкувалися, визначилися. Е, і е, наступна, на наступну, на цій точніше, на четвер, на 11-ту годину ми плануємо першу презентацію системи голосування. Я просив би вас, щоб ви були присутні четвер, Парковочная ситуация в нашем узнаве, в базе того здоровый, прозракованный носитель на нас что-то. 210, 220, про нормальную стадию депутатов. 50 депутатов у нас выпускали, а у вас 50 человек. Насильная система голосования, горизонтальная система голосования, звездную, стоя, столики, Это Все будет с микрофонами, без микрофонов, с динамиками, без динамиками. Какие по мне будут кнопочки, там, за против утримов, еще какая-то там сенсорная кнопка, покрытая или не покрытая. Ну я шутку говорю, судя по тому, это происходит. Потребны нам карточки для регистрации, не потребны. Если потребны нам карточки для регистрации, Точніше, якщо без карточку реєстрації, то потрібно прив'язати можна депутату в персональному місці. Якщо нам не потрібна прив'язаних місць, то потрібна карточки для реєстрації, персональні карточки, які буде вводитися в код. І він може з злюбувати місця, де він у тебе не стояв, він знаходиться, ставить карточку, зареєструватися і голосувати. Ну, з 40-дуже карточки закіряються, не доламаються. Нам потрібно табло. Потрібно, щоб воно висвічувалося. Далі. Дуркування, того, що нам потрібно 50, 52, 53, 60, 100 пунктів, тільки потрібно. Далі, е е Якщо це проводити цю повністю реалізацію, нам потрібно поміняти колонки, тому що звукова система повинна, нормальна. Якщо ми будемо використовувати цей зал на універсальний зал, то потрібно продумати питання е заміними.

Нет, это были... Ну, а разработчики системы Верховной Рады, которые стоили тогда было 350 тысяч. Этот мы собирались в малом зале, когда они озвучивали свое предложение для нас, Рады. Я тогда озвучил свое предложение. У меня раз в 2002 Да. Я тогда работал, тоже разрабатывал эту систему с учетом нашего зала, размеров, численности депутатов городского совета. Я разработал систему вместе с вот. Почему? Математика потому что они в свое время разрабатывали систему для э, думы российской, наши качали математики. Вот. И тогда то есть, в принципе мы находили взаимопонимание и образовали, то есть уменьшали размер стоимости пакета этого матового исключения, до приемлемого для нас уровня, скажем так. Почему? Потому что функции, те, которые были заложены в том же тендере Верховной Рады, то что они нам предлагали, они абсолютно чему. Это вариант, который позволил бы нам проводить в соответствии с нашим регламентом. Не только заседания нашей Верховной Рады, но потом и конференции какие о совещания, чтобы на сессии, вот я тоже говорил, да? вот, с использованием, скажем так, того же пульта, а, а, того же экрана. Экран тоже посмотрите. мы можем времени, вы себе это Да нам и не надо, в принципе. Мы можем взять крутые пульты со встроенными микрофонами. Их тоже можно изготовить на предприятии. Элементарно это делается. То есть все вот эти вот э, моменты, скажем так, на тот момент, в 2002 году, они, в принципе, все были обговорены, обговорены, вот, и все были, ну, скажем так, отработаны на данный момент. Поэтому, когда они называются ну, полтора миллиона или миллион, мероприятия городского характера, общественные слушания и так далее. Вот. Все это на оптимальном, опять же, вот, на финансовом как таком. вот, Что нам надо? Смотрите, а, вот, достаточно общем, того, что у нас есть. Хотя бы вот этот экран, не надо брать какой-то там за там, по стоимости, скажем так, который нас рисовал какую-то красоту. Взять а, обычный а, лайк поставить. Он будет, вы знаете, у нас даже уже есть. это соединяемся с компьютером, ставим здесь компьютер управления у у председательствующего. Здесь стоят пункты вместе с микрофонами. Председатель скучный, включает у себя по этому микрофон того или иного участника, скажем так. «да». Здесь зажигается микрофон красной лампочка, ты можешь говорить, она отключается, ты говоришь, не Здесь регламент, есть определенное время, скажем так, и по залу внутри недели. Мы работаем с министрами. Я буду вполне этого вот будет достаточно. Здесь в соответствии с нашим регламентом тоже может такая появляться информация по математике. Голосование. С регламентом. Две трети, одна треть, регистрация. Я уже не, не говорю о том, что за, против, воздержался. Это святой для депутата. Ну и, э, скажем так, остальная информация, которая может быть в соответствии с нашим регламентом, вам будет необходима. Поименное голосование я еще не или закрытые для голосование. голосования. Эту информацию всегда можно. По фракциям, давайте по фракциям. По депутатским группам, давайте по депутатским группам получим эту информацию. То есть все это реально есть. Оно работает, работает по многим ну, другим городам. Но я хочу сказать, давайте все-таки мы не можем себе позволить очень крутые системы

Чи воно буде через, через капітр з'єднуватися єд... одна чи воно буде з'єднувати через Wi-Fi чи іншого вартість. Завжди ми повинні вийти і з одного боку на функціональність, яка нам потрібна, і, можливо, якась надфункціональність нам не потрібна, все ж таки не рада. З іншого боку, зрозуміти вартість цього, скільки це буде коштувати. Я, як зараз не можу сказати. От ця забагатна. Чи ця потреба висит до тому що ми можемо зробити? І якісь орієнтовану вартість. Тому що, от я хочу сказати, у жовтні того року не здається, Житомирська міська рада встановила систему голосування, і це якщо ну, де, воно десь пішлося 285 тисяч. От там теж з кадрами. Я думаю, що потрібно... Електронний комічний може бути достаточно. Вони Була створена робоча група до опрацювання регламенту, Семенович очолює цю групу. А, були питання щодо внесення змін відповідних від регламентів. Я думаю, що нам потрібно і внести зміни цим регламенту. Цей процес повинен бути паралельно. За того ми, ми внесли це регламент, з іншого боку, ми реалізуємо ці рішення з боку з точки тобто, зору технічної. Ось я думаю, що найшвидше дати представникам фракції оцей покритувальний лист, я думаю, що кожен з нас може за день-два обговорити це питання з фракцією, щоб не виносити, не розформіновувати це до сесії, і десь через два, через три дні, чи на кінці цього тижня зібратися і сказати ті бачення, які є. Якось вийде вже найвищих за день. Хочу, Еще один. Да, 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 да. Иванович, я просил, чтобы я подошел и высказываю как бы, mm -hmm. наше мнение о том, что, правильно, друзья, коллегам присоединяются, и правильный вопрос, но если солдат уже занимался этим, не знаю, ну, что-то хотя бы визуальное визуально, то в принципе, чтобы ответить на ваш вопрос, мы могли задать вам. Или как это действует. Ну, и мы вы высказываем то же самое мнение, ну, то есть от нашей фракции, что по сути дела, это можно будет не так, как вы писали в одежде, где депутаты приедут себе в и так далее, а как можно это должно быть дешевле. И, принципе, что касается ну, ответа то то, -то и так далее, мы прикажем, что, ну, объект, цели, то каждый, когда будут ответы и специалисты, которые приедут и скажут, что может здесь, то можно здесь при своих можно одну. Вот мать это стоит 100 гривен, если кабель в пойдет, или же маленький кабель наложить, но это будет стоить там, 110 гривен, Мы по времени сбивать, тогда все, если... То есть на все эти решения надо смотреть, взять основу какую-то, а взять основу какую основу, да, И сшить. Материал, эти кнопки, и повязанный с ним продукт интеллектуальной массы, то Певну сертифікацію і відповідність. Тому ми не можемо взяти, піти і купити якісь планшети, і зробити якийсь вайфай і Bluetooth. Тому що е подальшими ці всі, всі е фактичні результати голосування будуть підлягати і підлягають певним перевірці, тобто використання роботи, особисто в мене. Таким, що, тобто Це повинен бути документ, який підтверджує, що ця програма відповідає таким вимогам. Все краще, я думаю, що знають дещо фахівці. Так? І щоб я міг надати там, чи судовуючи правоохоронні органи документи, які підтверджують те, що за це те чи інше рішення було прийнято те, ну, та чи інша кількість голосів. Есть конференц-системы, которые нам показывают, Нужны они нам или нет, вот в чем вопрос. С теми функциями, которые там заложены. Если я не ошибаюсь, то то, что нам презентовали с мебелью, то за что было стоить около 700 тысяч? С мебелью. Сама система там 450-500. Это со всеми делами, с конференциями, конференциями. Там было так по-богатому, причем тема не самая интересная. Коллеги, значит, я так понял, что мы подготовим вам такой, как бы это правильно назвать? Опросник. «А опросник, как бы это опросник, потом как правильно назвать. То есть что мы предлагаем, а вы уже подумайте, это необходимо ли, это надо, или это надо или это не надо, оно он, ну, не надо будет работать, не будет, необходимо это не не голосовать или необходимо. Ну, так, на здоровье, функция, здоровье, Ну, мне сложно было так сказать. Шановні, зрозуміла ситуація, давайте таким чином ще оголошуємо. В четвер клас, коли нас години буде тут у вас, то ми зробимо таку презентацію, системою голосування, яка вже працює. І в я думаю, вона і не каже тон, як я працює. То реально тут показано, хто, как. І тоді посліде презентації, будемо думати, як виділятися. Я думаю, що ми ще презентації проведемо, тому всі такі терміни, що швидко, быстро, швидко. І паралельно будемо займатися, уточняємо наших колег в э, других городах. Система голосования и то, что я говорю, ну, но затем проповедую, чтобы вы нам просто определили, что как депутат вручную для него просивали, что ему не Я Это же другой вариант решения. Пускай будет лучше опросить, давайте карты сам согласится. Иначе тут балаган устроены за месяц. Нет, да. посмотрим. Пусть я люди посмотри. я... Вопросы есть я... за... заявления жалобами. Тогда удачи вот, вам.